Здравствуйте, ребята! Сегодня у нас бензопила Клевер, модель GS5200N. В общем, 2,1 киловатта. Вот, Клевер. Ну, насколько я знаю, их когда-то завозили в Эпицентр, по-моему, в 2008 или... Нет, в 2014 году. Вот, была когда-то у меня, значит, вот эта бензопила в ремонте. Не вот это вот конкретно, а вот такая же, точно такая же. Вот, и аналогичные поломки. Я думаю, у вас тоже, кто такую пилу имеет, поломка та же. В общем, что здесь случилось? Вот на той пиле я делал вот эту вот колесо привода коленвала. То есть вот эти шлицы, вот так, чтобы поближе, они слезались, вот, и пришлось искать, менять вот это вот, значит, пластмассовое колесо с гранями. В общем, как вам сказать, тут еще высота его, высота колеса маленькая, вот, как бы не очень большая. На той было где-то на сантиметра полтора длиннее. То есть на одном шурупчике вот такая длина привода шестерни вот этой вот колеса приводного сказывается очень плохо работа, идет биение. Вот, оно, тем более, если одна собачка плохо захватывает, либо заклинила, либо болтается. Все вот это дело очень трудно запустить. Вот, тоже на данной вот пиле человек принес с жалобами на то, что вот это вот приводной механизм коленвала, вот собачки, вот, они не работали. То есть они болтались, вот так гуляли туда-сюда. Ну, правда, шат был больше. Вот. И клинили. В реале они должны вот так вот работать. В реале болты тоже, видать, лазили тут. Вот, идет шлицы, четырехгранная отвертка. Вот, и открутить их, если кто не знает, очень тяжело. Почему? Потому что вот эта вот резьба здесь левая. То есть, когда вы откручиваете, вы наоборот зажимаете. Вы срываете вот эти шлицы, и получается оно не работает. Вот, ну, в общем, я уже все тут исправил. Чисто вылаживаю вот этот вот видосик для того, чтобы вам показать вот поломку вот эту вот. Сама пила, по идее, неплохая. Все тут вот 38-я катушка стоит. 38-я, она как ромбиком идет. Вот. Потом карбюратор, вот, с праймером, тоже 38-й. Ну, все, конечно, грязное, вот, идет снизу, как бы забор бензина. Вот. Ну, жалоб на работу не было, только жалобы на вот этот приводный механизм, стартер и зацепы, вот эти собачки. То есть все исправил. Буду вам показывать, как она заводится. Не знаю. Ну, говорят, что нормально заводилась. Будем смотреть. Вот. Поэтому
хотел просто вам показать, что это была бензопила Клевер, китаец чистой воды. Вот. Ну, в общем, сделали зацепчики металлические здесь. Вот работают. То есть оно будет равномерно два зацепа крутить. Вот это дело. Вот. И я думаю, все будет хорошо. Вот такой клевер. Вообще конструктор все в пластмассе. Вот. Ну, зато стоило копейки тогда. Тогда копейки стоило. Вот, люди их понабирали, а стартеров таких нет. А, еще важный момент. Что хотел сказать. Вот эти колеса, сам стартер вы не найдете. Я искал стартер. Подходит, кстати, вот есть такие бензопилы, я называл, там есть видео, бензопила Ребер, вот, либо это Чемпион, то есть квадратные такие стартера, вот, свеча сзади возле ручки снизу вкручивается, и горизонтальное положение карбюратора в ней. Заливка бензина возле ручки, сверху, не так, как вот здесь, а именно вот возле ручечки, вот там вот. Вот возле ручки, вот так сверху идет заливка у нее. Вот такие бензопилы Чемпион, потом вот это Ребер. В общем, они подходят, вот эти колеса, они подходят с них сюда. Но они длиннее, поэтому придется будет обрезать. То есть не ищите зря стартера. У них вот это вот и не найдете, у них ломается вот посадочное место, шток, куда садится этот самый колесо. И уже люди там себе что-то чудят какими-то болтами, шайбами, устанавливают назад, клеят, плавят, пластмассу эту. В общем, вот это вот выход есть с этих квадратных стартеров. Там есть видос у меня, бензопила Ребер. Посмотрите эту пилу, квадратный стартер, и там точно такая же система. То есть будем либо заводить, не знаю, будет вот это вот. Я думаю, проверю, конечно. Вот, ребята, ремонт стартера Клевер. Вот, я отдельно выложу его. Хотелось бы придать этому значение. В общем, вот эта вот пила, которую я делал, начал заводить, оно начало с трением, с облизыванием, вот, вытягивается веревка и обходится, нету зацепления. Так вот, что хотел сказать. Все дело в том, все дело в том, что вот эти вот грани, вот эти грани, видите, они подлизаны. Мы его толкаем за веревку, а оно все облизывается. Значит, будем исправлять. Каким образом? Да очень просто. Берем паяльник обычный, вот, и равняем эти грани, чтобы были у нас вот точно такие, как новые. Вот. Подводим это все дело выше. Делаем выше. Равняем, чтобы было зацепление. Значит,
Значит, проходим каждую грань. Проходим каждую грань. Как бы выравнивая вот эти грани. Вот. И потом будем еще нагонять с тела колеса. Будем нагонять дополнительную массу пластмассы, чтобы вот чтобы у нас было поплотнее это все дело. Вот. Ну, в общем, будем это все дело выравнивать. Думаю, поставим. Будет работать. Это колесо с клевера. Вот предыдущие видео, как его реанимировать. Вот таким макаром берете паяльник. Во многих случаях он спасал. Я думаю, в этом тоже все получится. Все, пока, удачи. Покажу, значит, в предыдущем видео, как работает стартер после вот такого вот ремонта. Покажу. То есть до конца не буду снимать. А в 84-м видосе глянете, вот как заводится эта пила. Все, пока, удачи. Сейчас попытаемся завести, ребята, эту пилу. Вот после ремонта стартера. Вот, ну еще что хочу сказать. Может быть, в каких-то, значит, других случаях такой ремонт стартера помог бы. Вот, но дело в том, что пластмасса такая хлипкая, она как сушеный парафин. Вот, поэтому та шестерня вся облетела после 2 рывков. Вот, и пришлось менять, искать что-то другое. Подходит тоже шестеренка, вот это вот пластмассовое колесо с партнера Паулана. Но после некоторых доработок там и посадка чуть-чуть больше. Вот, поэтому пришлось его расширять. Нагревал головочку, все. И диаметр самого колеса убирал, стачивал. То есть поставил пружину. Это получается у нас сейчас дополнительную, как плавный стартер. То есть одна нижняя и вторая пружина такая круглая, вот, вспомогательная. Вот, но тоже и пружина согнулась. В общем, материал говно, пластилин. Припаял ту, значит, шестеренку эту приводную к колесу без пружины. Вот, и еще добавил пару шурупчиков дополнительных. В общем, намучился с этим стартером. Хочу вам показать, как он работает. Вроде бы уже все нормально. Попробуем завести. Так, зажигание включаем и на весу заводим. Вот сейчас еще раз для как бы закрепления. Вот попробуем еще раз завести. Вот. На полу, не на весу, на полу. Вот эти клевера надо держать рукой за корпус, за ручку нет. Потому что сама конструкция придумана на этих амортизаторах. Тут одна пружина на ручке, другая снизу бывает. Вот.
общем, заводится с горем пополам. Посмотрим, сколько выдержит его. Все, всем пока. Подписываемся. Всем удачи. Значит, с Новым годом вас всех. Желаю счастья, здоровья, всего-всего. В общем, пока.